Лев, 2024 год. Таро-прогноз, гороскоп. И я приветствую вас, мои дорогие львы и львицы, на канале Таро Инспирационы. Давайте узнаем, что будет для вас означать 2024 год. В этом видео мы посмотрим именно на вашу личность, на ваши достижения, на ваши, может быть, возможные неожиданности в этом году. Посмотрим, достанем карты, по крайней мере, зададим вопросы по поводу вашей карьеры, какой-то самореализации, по поводу работы или творчества. Посмотрим на личную жизнь, на любовь и отношения в целом, родственники, друзья, соседи, может быть, наш социум и мир собственности. Узнаем также и первая карта на колоде Золотого Таро. Мы сделаем этот Таро-прогноз. У нас будет означать вы и ваша личность. В центре внимания в 2024 году. Что нам подскажут карты? Я оставлю в описании под видео также таро-прогнозы по китайскому календарю. Это по году рождения. Вы можете перейти, выбрать свой год рождения. А также вы можете посмотреть, еще есть события 2024 года. Я оставлю ссылку в плейлист. Можете перейти и посмотреть. Сравнить, может быть, что-то просчитаете или какой-то инсайт определенный. Я надеюсь, вы получите. Итак. Что для львов и львиц 2024 год? Тройка жезлов. Это, знаете, как план надежности, какого-то оплота, построения новых для себя горизонтов, но сам по себе год будет означать как вашу уверенность, какие-то ваши достижения в упрочении вашего положения, вашей власти, ваших возможностей и, опять же, новые перспективы. Тут вот все одновременно, но нет какой-то спешки, нет какого-то галопа. В целом размеренный год, когда я уверен в себе, у меня все под контролем, я доволен жизнью. Ну, достаточно перспективно. Давайте мы с вами достанем еще одну карту. Что это еще может быть? Даже нечего добавить. Тройка жезлов. Посмотрите, какая динамика, развитие хорошее. Тройка жезлов. Я уже только что обрисовала. И четверка жезлов нам о чем говорят? Праздник после победы. Любой план нам удается. Будет в жизни праздник. Правда, основанный на уверенности. Может быть, где-то вы будете пересматривать свое окружение. От кого-то вы откажетесь. Что бы вы ни делали, вы сделаете для себя что-то очень важно, добро, хорошее, так и на будущее, на последующие года, может быть, заложите что-то максимально ценное в плане прогресса на новые перспективы. Все-таки праздник как будто есть. Есть и новые начинания, есть и новые интересы. У кого-то это может проиграться как новые отношения, новая личная жизнь, словно новые отношения в паре. Такое тоже может быть. Или, мои дорогие, вы будете готовиться к переезду по тройке жезлов. Такое тоже проигрывается. Вообще, в принципе, многие могут из вас не остаться надолго в той местности, где вы сейчас находитесь. Или это будет сопряжено еще и с работой. Может быть, работа как-то меняется, релокация офиса у кого-то происходит. Или для вас какие-то новые интересы могут быть совершенно в другой местности, где-то далеко. Для кого-то из вас это может быть, если мы говорим через личную жизнь партнера, тоже какая-то новизна приходит в вашу жизнь, и вы будете где-то пересматривать собственные планы. Знаете, и год будет интересный, скучать будет некогда. Но это не просто американские какие-то горки. Это нет, нам как раз говорят о стабильности, об успехе, как и где-то про заработки нам уже сразу говорят, когда у вас все под контролем. И это в сторону увеличения, нечего добавить. Вот давайте мир собственности мы с вами как раз и просмотрим. Материальные блага, что есть сейчас на начало года, может быть, 24-го. Давайте узнаем, как видят карты. Ну, тут мы хотим больше зарабатывать, мы хотим с чем-то разобраться, мы хотим докопаться до истины. Вот интересно, Паш у нас показывает мечей. И посмотрите, как будто золотой телец парит в небе. Это прообраз как раз материализации или материальных бонусов, самих по себе денег и получения, ну, какой-то прибыли. И, видимо, в сторону этой прибыли какое-то очень важное решение вам придется принимать именно с позиции, когда мы ищем правду и мы ее находим. Вам приходится с чем-то определяться. Для кого-то из вас это будет, знаете,
уйти от каких-то ненужных трат или от тех людей, в которых я вкладывался или вкладывалась. Вы действительно пересмотрите как и свое окружение, так и, может быть, свой способ получения дохода, занятость какую-то, может быть, пересмотрите график работы. Кто-то из вас откажется от того, что я буду ходить, допустим, в офис, в организацию. Я хочу теперь сам, самостоятельно или сама управлять своей жизнью. По этой карте есть еще и такой момент, что мы можем сталкиваться где-то с людьми, которые нас где-то сбивают с наших же настроек. Мы с ними не согласны. Может быть, для кого-то из вас придется отстаивать свои какие-то позиции, но чаще эта карта говорит: будь немного на своей волне. Как будто не должно быть, знаете, как когда мы, к примеру, словно загорелись чьей-то идеей, которую нам подали как вау-проект, а по факту мы останемся один на один с какими-то, ну, вариантами, которые нам придется решать в одиночку. Вот не должно быть какого-то просчета. Почему карта и говорит: ты докопайся до сути. Увидеть какую-то проблему, вопрос, предложение. Нужно как будто в корень зреть, просчитать, может быть, юридически узнать, насколько в том или ином случае в отношении вас работает закон. Перед тем, как вообще за что-то взяться, нужно себя словно этим законом подстраховать и не реагировать на какие-то бурные эмоциональные высказывания или на то, что, знаете, у человека или у людей, группы людей есть какое-то мнение. Вот как будто держать еще нейтралитет и при этом себя где-то страховать, ища нужную информацию. Вот именно для этой подстраховки. Есть как будто правда – это одно или истина, а то, что нам транслируют окружающие, это может быть как раз что-то совершенно противоположное. И найти, что же есть на самом деле, будет ваша задача. Как будто это будет важно именно для материального успеха на начало года. Или тот, кто смотрит меня в 23-м году, уходящий уже год, вот где-то сейчас такая ситуация, когда меня подвели люди, или говорилось одно, а по факту я получила или получила другое, или какая-то еще двойственная, сложная ситуация, с которой нужно выйти, разобраться, или вы чувствуете словно, ну, кто-то из вас, я как будто под угрозой, как будто у меня нет стабильности. Может быть и так. Или люди меня окружают, которым я не могу доверять. Вот такой момент именно через деньги, мы ведь смотрим с вами именно на финансы, может быть тоже на конец 23 года. Хорошо, как это будет развиваться? А будут какие-то либо предложения. У кого-то предложение может прийти буквально через партнера или ваши знакомые, друзья, какой-то новый проект. Или, может быть, это то, что вы обдумывали уже прежде. Для кого-то из вас это собственное творчество, ремесло или работа на самого себя. Здесь что-то вы пересмотрите, уход как будто от каких-то разочарований, прений, пустых разговоров ненужных или каких-то чужих амбиций в сторону более хорошего настроения, позитивного общения, когда меня вдохновляют люди, которые улыбаются, которые больше склонны видеть, ну, больше оптимизма, что ли, в жизнь приносят, и больше для меня вдохновения. И у меня тогда есть желание, как и жить, как и трудиться, идти вперед, которые в целом на меня более приятное какое-то оказывают как впечатление, так и, ну, побуждают каким-то положительным действиям. А вот то разочарование или те сложности, или, как мы говорим, да, есть такая фраза, пусть она не очень красивая, меня подставили. Вот по пажу мечей такое может быть. И кто-то конкретно из-за такого, если есть подобный случай в вашей судьбе, вы можете принять однозначное решение. Все, хватит, я ставлю в этом точку. Это может быть, ведь знаете, когда мы, допустим, устроились на работу или нам было обещано что-то по тому месту вашей службы, где вы сейчас трудитесь, а по факту мы получили что-то другое, и мы просто ищем лучшие варианты, лучшие берега, более что-то надежное, более что-то то, что нам нравится. Здесь мы вот можем просто уйти, потому что захочется заниматься своим трудом, а не работой на кого-то. И такой может быть побудительный мотив. Хорошо, давайте мы рассматриваем, что же в 2024 году тогда материальные блага. Карта заслуженного успеха, шестерка мечей. И пусть она такая темноватая, да, но дорогу осилит идущий, она нам говорит. И благодаря нашим приложенным усилиям к нам приходит успех. И здесь может быть
полная смена парадигмы. Если вы ходили в офис, как вот я уже по этим картам говорила, вы предпочтете, кто-то, например, удаленную работу, кто-то начнет изучать сферу IT, почему нет? Или та работа, которая будет связана лично с вашей популярностью, ростом популярности. Для кого-то это творчество, это когда мы занимаемся только тем, что нас вдохновляет и что нам нравится. По этой карте мы словно уходим от прежних каких-то берегов, даже не отглядываясь назад. Совершенно что-то другое. И пусть какой-то период нам, словно мы в темноте проходим, но нас ожидает успех. Нам, собственно, об этом уже и сказали вот эти две первые карты. Тройка жезлов, а потом четверка, как по нарастающей. К чему-то мы можем поначалу, словно, знаете, прицеливаться, прицениваться, обдумывать, искать какую-то информацию, докапываться до сути, да, по какому-то вопросу, что-то просчитывать, а потом на что-то решимся. И правда, в течение 2024 года какому-то успеху, по крайней мере, где-то к зимним месяцам, через год, вы, мои дорогие львы и львицы, себя за что-то очень поблагодарите, что вовремя какое-то правильное решение приняли. Хорошо, что для вас это будет означать? Давайте посмотрим. Как бы конечный итог. Мы надеемся сами на себя. По карте «Отшельник», кстати, нет помех. Вот какой-то план вы определенно сможете осуществить. И если я говорила, да, как работа на самого себя или развитие личного творчества, хобби, может быть, монетизация, ваше, если вы, допустим, медийный человек или хотели бы таковым быть, все-таки на одной личности как будто завершается карта, да, на отшельнике. Это мудрец, философ, который идет именно своим каким-то путем. Вот для вас, мои дорогие львы и львицы, то, что вы себе наметили, как будто не надо себя, с одной стороны, никому ничего доказывать, вашу позицию, с другой стороны, нет тех помех, чтобы какой-то свой личный план осуществить. И правда, дорогу осилит идущий. Успех, какой-то не просто успех, а когда мы чувствуем другое качество жизни. И я не могу, кстати, сказать по карте «Отшельник», что нам говорят про какие-то материальные блага в принципе. Все-таки отшельник– это дервиш. И я тогда могу себе где-то, или вам, мои дорогие львы и львицы, сказать, что экономить нам, безусловно, в чем-то придется. Сказать, что жить на широкую ногу в течение 2024 года, скорее всего, нет. Нам придется что-то подсчитывать. Может быть, вот этот ваш проект, который вы хотите осуществить, он сам по себе означает, что я должен или должна себя контролировать. Так вот, чтобы через край какие-то финансы были, я не могу сказать. Но финансов определенно, нам уже сразу же об этом сказали, есть как и успех, есть и праздник. Но все-таки траты для вас будут продуманы, это факт. Хотя вы сами, ведь это вам выпадает эта карта, вы от многого сами можете отказаться. Вполне вероятно и такое. Какой же итог вы получите? Одна из лучших карт в колоде на деньги и на работу. Восьмерка монет в этой карте или восьмерка пентаклей. Даже какие-то новые начинания окупятся, безусловно, сторицей, как будто деньги в рост, деньги в прогрессе. У нас получается осуществить наш план. И, кстати, ведь нам показан ремесленник, обратите внимание. Как будто вам определенно, мои дорогие львы и львицы, надо либо делать карьеру, когда вы руководитель, в ваших руках власть, либо вы занимаетесь либо своим творчеством и продвижением как бы того продукта, который создаете вы. Может быть, это ваша экспертность, все зависит от вашей профессии, специальность. Ну, так значит, вы как эксперт можете тоже самостоятельно работать и вот это материальное благополучие в увеличении в каком-то, в прогрессе сами себе сформировать. У вас все получится. Давайте мы посмотрим общение, отношения с близкими, родственниками, может быть, соседями, друзьями. Социум, общение для вас, львы и львицы. Что нам подскажет колода Золотого Таро? Маги, волшебники. И это значит, я не могу сказать, что по карте маг много общения. Скорее всего, нет. Вы тут подвергнете какой-то фильтрации всех тех людей, которые у вас были в 2023 году. У мага не так много, я бы сказала, вообще общения. Может быть, общения будет и много, но
По этой карте он доверяет очень избранным. Может быть, тем людям, которые прошли где-то вместе с ним огонь, воду и медные трубы. Видимо, будет такой у вас посыл, когда мне надоело, что мной манипулируют. Это вы где-то будете великим манипулятором, это правда. Но любая позиция такого манипулятора или серого кардинала, когда из-за кулис где-то руководят незаметно, она не предполагает, что много каких-то свидетелей. И поэтому, как следствие, ну, я не могу сказать, что вам захочется где-то иметь большой круг знакомых. Может быть, у кого-то будет усталость или кого-то из вас с учетом пажа, мечей уже подвели в материальных вопросах. Или, может быть, по работе у кого-то сложная ситуация была прежде. И, знаете, с одной стороны, есть усталость от того, что мне надоело кому-то что-то доказывать. С другой стороны, мне на вторых ролях я тоже не согласен быть. Поэтому вот как-то вы свою политику в отношении людей кардинальным образом пересмотрите. Но в ваших возможностях практически все. Нет каких-то помех. Давайте мы с вами еще посмотрим отношения в социуме. Будет много каких-то возможностей, новостей. Нам придется, может быть, быстро принимать какие-то решения. У кого-то это будет связано, правда, с переездом. Часто проходит вынужденный переезд или какое-то путешествие, может быть, длительное, может быть, из-за работы. И, может быть, вполне возможно, вы окажетесь в другом социуме, в другой, ну, как будто среди людей, у которых другие традиции, другие какие-то правила, вам придется адаптироваться к чему-то, вполне вероятно. И такое, что-то мы не сможем изменить. Нам будет словно Вселенная где-то подыгрывать, давать новые возможности. И от того, как мы с этим взаимодействуем, откликнемся, а нам придется как будто быстро как и откликаться, так и приводить, может быть, в решение, в действие наши планы, чтобы не упустить время. Будет элемент того, что, может быть, иногда, мы сказали, размеренный, в принципе, год, но, понятно, год – это большой промежуток, и по части отношений, может быть, с родственниками, далекими родственниками, будут приходить те сообщения, которые для вас таким или иным путем будут означать какие-то возможности. И от того, как вы не отложите какое-то дело на потом, вы получите какие-то бонусы. Вот как будто так. Хорошо, давайте мы с вами посмотрим. Любовь и личная жизнь. Ваша сильная позиция на 24 год. Видимо, пойдете по ситуации. У каждого она как-то проиграется по-своему, поскольку карта мага, старший аркан. На нас будут именно влиять какие-то ваши задачи, может быть, обстоятельства той местности, где вы будете находиться или находитесь, или еще какие-то события в вашей жизни. Итак, мы смотрим, что любовь для вас, мои дорогие львы и львица. Карта успеха, карта удачи. Карта колесницы. Кто-то действительно совершит переезд или отправится туда, куда, возможно, в 2023 году вы еще не собирались. Или где-то, но так робко предполагали, продумывали. Карта нам говорит, отпускай все прошлое. Смелее смотри где-то в будущее. И все то, что приходит на твой порог. С этим как будто нужно провзаимодействовать. Для кого-то из вас это может еще и означать знакомство в дороге или знакомство с человеком из другой страны, из другой местности. Все-таки мы смотрим на любовь. Или это могут быть те отношения, которые у вас сейчас, например, да, они как-то могут кардинально измениться. Если вы встречались, то по карте колесницы вы можете принять вместе решение, а не оформить ли нам отношения официально, де юре, и куда-то вместе отправиться тоже. Можете думать словно в унисон. Что-то кардинально может измениться. Если мы говорим про людей, которые в паре, про любовь, здесь тоже будут какие-то перемены. По сути, карта колесница – это карта перемен. И у каждого здесь своя история. Для тех, кто в сложных отношениях, опять же, через отношения, вот эта карта мага, которая, пусть она на социум, но у вас большие возможности, сильная позиция. В какую сторону лев захочет? Тройка и четверка жезлов. Вот в самом начале. В такую сторону вы корабль своей жизни, личной, и направите. Давайте мы достанем еще одну карту. Личная жизнь.
Может быть, нам еще что-то пояснят. Вот нечего добавить. Посмотрите, 2 старших аркана. Так как вы захотите. Захотите быть счастливыми, вы ими будете. Захотите где-то так, знаете, не форсировать какие-то события, и так тоже будет. У вас 2 карты, которые свидетельствуют о сильной позиции. Это карта сила, которая выпала сейчас на личную жизнь, и в целом-то на общение, которое в социуме, родственники, соседи, друзья там и так далее, да, карта мага. У вас все под контролем. И при этом, при всем, вам как будто Вселенная и пространство будет давать новые варианты к тому, чтобы вы были счастливыми. Не упустите чего-то, счастья своего не упустите, чтобы был вот этот уверенный какой-то праздник после победы. Чтобы быть счастливым, не упустите возможности, мои дорогие львы и львицы. Мне нечего добавить, но более мягкие энергии, обратите внимание. Девушка на руках, как котенка, держит льва, и лев ей подчиняется. Лев – это прообраз нашего эго. Через мягкие энергии мы сможем добиться чего захотим. Потому что лев не чувствует агрессии. Вот и от вас не должно исходить агрессии. И тогда весь мир у ваших ног, мои дорогие. Давайте мы посмотрим работу творчества. Ваше какое-то, может быть, самовыражение через творчество, да, как видят карты. Какие возможности на 24 год. Интересная карта, как возможности заработков, как деньги из 2 источников. Может быть, деньги партнера, может быть, у кого-то пассивный доход, у кого-то работа, которую вы будете менять. Вы будете стоять на выборе. Посмотрите, 2 пентаклей – это выбор. Но здесь пентакли изображены именно в центре люминескаты, которые присутствуют, кстати, да, в виде 8, как на карте сила, так и на карте мага. От ваших возможностей, где вы захотите зарабатывать. И будет зависеть этот успех. Карта заслуженного успеха у нас как раз вверху оказалась. Вы сами будете продумывать, где я буду работать. Но как будто выбор будет, и его придется делать. Потому что что-то очень важное будет стоять по материальным вашим, может быть, затратам отчасти. Может быть, вы будете сравнивать свои проекты с какой-то конкретной ситуацией сейчас материальной, и вам захочется что-то изменить. И это тоже будет побудительный мотив. Но главное, что есть выбор. Чем заниматься? И для кого-то захочется уйти от какой-то рутины или от какой-то недопонимания, недосказанности, от каких-то сложных ситуаций, которые мне создают люди. Мне как-то будет надежнее, как будто вы можете так решить, если я буду двигаться в каком-то своем направлении. Кто-то из вас, мои дорогие львы и львицы, правда, решится, ну, уйти в свободное плавание, работать сам на себя. Давайте мы посмотрим. Карьера, амбиции, достижения в целом. То есть вы сами. Именно ваша способность властно где-то менять на сложившуюся ситуацию. Достижение. Вот самое главное в себе не сомневаться. 9 мечей – это то, чего нет. Это карта сомнений и внутренних страхов. И нам говорят, вот да, вот ничего не предвещало. Но это мы можем начать что-то анализировать. И на самом деле карта ведь говорит, открой глаза, потому что обстановка иная. Значит, временами мы можем словно в себе начать ковыряться или сомневаться, устроить какую-то себе глубокую философию. А карта говорит, не ищи черной кошки в темной комнате, не найдешь, потому что ее там нет. И еще страх внутренний, сомнение искажает реальность. Не портите себе как будто на самом деле какими-то неправильными мыслями видение мира, понимаете? Нужно уметь видеть по факту. Не останавливайте себя где-то. Просчитать нужно, нам об этом говорили, чтобы без риска. Но просчитать это не значит сомневаться. Это значит тезис-план разложить себе буквально на бумаге. Прописать за, против и где-то в 2 колонки. Может быть, действительно составить такой список, что-то более рационально принять. Давайте посмотрим еще. Это у нас получается туз мечей. И он изображен, этот туз, в виде ангела с мечом. Я называю туз мечей выход из лабиринта, потому что
Очень правильно эта фраза описывает то, что мы должны как будто сделать. Может быть, выйти из этих внутренних страхов, может быть, определиться с какими-то разочаровывающими ситуациями, может быть, способы заработка, может быть, для вас будет очень актуально ваше какое-то творчество, хобби. Или есть какой-то иной, другой лабиринт, когда от вашего какого-то определенного решения будет зависеть ваш прогресс. И ведь это то, что вы вполне можете осуществить. Мы говорили, двойка пентаклей нам выпадает или двойка монет на работу и на творчество. И это момент выбора. И выбор вам придется делать. И где-то в сторону себя. Давайте мы посмотрим, как будто амбиции в хорошем смысле, здоровое честолюбие, но не нужно задвигать в какую-то темноту. Вам это подскажет правильный путь. На горло собственной песни, мои дорогие львы и львицы, это факт, не стоит наступать. Другой разговор, методы какие-то продумать, да, вот это да. Но что-то вы тут должны осуществить. Для себя очень важное. Неожиданности, с которыми мы можем столкнуться в течение 2024 года. Очень интересно. У кого-то это может быть какие-то новые начинания, хотя если мы говорим про эту карту, в данной колоде это карта шут, и в остальных колодах, да, это элемент новизны всегда присутствует. Но здесь прописано совершенно иное. Обратите внимание, нам изображена женщина, и к пояснениям в этой колоде написано следующее. Идет женщина, привлекая внимание громкими песнями и игрой в бубен. То есть, по сути дела, поведение дурака. Вот конкретно карта шута, карта дурака. И если мы спрашиваем неожиданности, вот мы, знаете, с одной стороны, конечно, не должны с чем-то сглупить, безусловно. С другой стороны, с дураками столкнуться можем. Это те люди, которым бесполезно что-то доказывать. Или не поддаться, может быть, отчасти. Вот у нас выпадает паш мечей, и иногда по нему проходят люди, которые... Знаете, пусть это в другой колоде, немножко по-другому это звучит, но суть такова. Бунтарь без причины. Это те люди, которые нам могут что-то доказывать, преподавать как какой-то сногсшибательный проект, а по факту это будет zero, то есть полный ноль. За этим ничего не стоит. Ни за человеком, ни за обещаниями. Ни сам-то по себе проект выеденного яйца не стоит. И вот мы где-то не должны сглупить, поддавшись на уговоры, какие-то нелепые чужие мысли. Но и мы можем столкнуться с теми людьми, которых невозможно понять, поэтому их понимать как будто и не нужно. Нет того, что нам бы конкретно помешало. Мы сами себе где-то можем добавить сомнений и из-за сомнений в чем-то ошибиться. Или кому-то просто довериться. Давайте мы посмотрим еще на неожиданности. Или, знаете, вот еще по этой карте идет такой момент, все-таки, пусть не в этой колоде, но все же, это нулевой аркан, когда мы надеемся на авось или на счастливый случай. А тут мы должны надеяться сами на себя. Если сами на себя надеемся, неожиданностей не будет. Ну, давайте я достану еще одну карту неожиданности для вас, львы и львицы. Ну вот, если сглупим, то мы потом будем сожалеть. Десятка мечей. И десятка мечей – это всегда карта прошлого. Нам говорят, закрой в прошлое дверь. Отчасти это будет касаться, кстати, вашего окружения. Недаром карта маг. И я сказала, будете причесывать это окружение, фильтровать. И, может быть, от кого-то вы откажетесь. И более того, от кого-то, какого-то персонажа следует отказаться. Чем раньше, тем лучше. Чтобы потом вас не поставили в какую-то дурацкую ситуацию или не пришлось расхлебывать какое-то дело в одиночку. Поэтому где-то по десятке мечей есть еще такое значение, когда мы не должны переносить паттерны прошлого, может быть, паттерны прежних отношений на отношения сегодняшнего дня. Но просчет нам как будто или отчасти где-то интуиция, как будто не повторить какую-то прежнюю ошибку все-таки. Нам больше об этом говорят карты.
Нет таких помех в неожиданностях, которые, ну, знаете, невозможно предугадать, предусмотреть. Мы от наших правильных действий будет очень многое зависеть. Понятно, год – это промежуток достаточно немалый, но у вас достаточно и сильная позиция, посмотрите, для того, чтобы осуществить что-то очень правильно и хорошо. Или какую-то чью-то глупость, не поддаться на уговоры. Давайте мы посмотрим. Что важно знать? Спокойствие. Только спокойствие, правда. Это карта гармонии. Вот то, что, опять же, тройка, четверка жезлов, о умеренности, размеренности, о какой-то неспешности, о том, что успеть додумать, видимо, или проанализировать какую-то обстановку. Не значит, что мы должны сомневаться. Нет, а мы что-то по факту должны узнать. Когда не торопись, и для тебя все встанет со временем на свои места. Где-то, может быть, не поддавайся импульсу, особенно чужому импульсу. Это важно будет знать. Кто знает, может быть, не поспешив куда-то, мы себя потом поблагодарим за то, что умело выдержали паузу или не поддались на чьи-то уговоры. Давайте мы достанем карту, что скрыто. Чему вы можете не придать внимания, значения, а это следует рассмотреть. Вы знаете, вот еще там одна карта добавляет. У вас могут быть сомнения, нет вам помех, мои дорогие. Вам как будто, если начнете сомневаться, или в вашей жизни был такой человек, который в прошлом доставил вам много неприятных эмоций. Может быть, именно тот человек, который вас заставил в себе словно вот эту самую ненужную глубокую философию, анализировать свое поведение или думать правильно, неправильно я поступила или поступила, который вот именно сеял какие-то сомнения в вашей душе. Может быть, человек-то уже ушел из вашей жизни, или вы его отодвинули так немножко на дистанцию, но периодически вам с ним приходится контактировать, встречаться, и каждая ваша встреча с ним – это есть какое-то напоминание или способ, еще один, возможность начать себе сомневаться, копаться, да, вот это самое копание вам может просто помешать. Нет того, что скрыто. Карта восьмерка мечей нам говорит о том, что мы, опять же, как девятка мечей, карта ночного кошмара, и нам говорят, открой глаза. И по восьмерке-то тоже нет ничего, чтобы нам препятствовало. Нам по этой карте говорят, не мешай себе. Понимаете? Если мы говорим, что скрыто, мы сами себе какую-то темноту можем создать. Именно тем, что в каких-то ненужных мыслях, в сомнениях или в каких-то внутренних страхах. Перекладывайте на себя и будьте счастливы и любимы всегда.